Та в ефірі вісті тема дня для вас студії працює Анна Черненко. Грудень для більшості чин найбільш заклопотаний місяць. чому? Тому що знову ж таки більшість обирає подарунки, готується до нового року. Думає, що ж поставить на святковий стіл, але чи Цим треба заповнювати саме останній місяць року. І саме про це ми сьогодні поспілкуємося із нашим постійним гостем Віталієм Дмитрічем Фалієм. Це священнослужитель, старший пастор церкви Благовість і доктор Богослов'я. Власне, я сьогодні попрошу вас розказати про те, як треба зустрічати свята по-християнськи, адже для більшості, знову ж таки, це тільки клопоти. Будь ласка, розкажіть. Коли ми говоримо о празниках, то ми повинні їх розділити на. душевные праздники и духовные праздники. И когда мы говорим праздники христианские или праздники духовные, то мы говорим о нашем участии в общении и отношении с Богом и Церковью. Есть различные праздники. Мы называем их светские праздники. Когда люди больше думают о чем-то пустом, неопределенном ради общения. Когда мы говорим о христианских праздниках, мы говорим о литургиях, мы говорим о молитвах, мы говорим о молитвах в храмах Господних и очищении души. Поэтому, когда мы говорим о праздниках христианских, мы говорим о нечто святом, близком, где человек находит уединение с Богом и где он общается с Богом. Христианские праздники — это не просто вспоминание какой-то истории, это особое отношение человека, приближение к Богу через праздники. И потому мы говорим всегда о праздниках, А що то особом. особливо ці празники, які перед нами стоять зовсім близьких днях, та праздниках Рождества Христова. Добре, Віталій Дмитро! Ось в мене знову ж таки до таких заклопотаних свят трошечки детальніше. Чому буває так? Знову ж таки, у багатьох людей, у багатьох харків'ян накрили багатьох частів, позвали купу рідних, купу друзів. Так? Сдавалось бы все доброе, алось свята не Чому Почему так? Ось? Может пояснить В чем отличие светских праздниках и христианских праздников? Когда мы говорим о светских праздниках, мы говорим о общении. Когда мы говорим о христианских праздниках и говорим о том, что должно быть праздничный день или вечер, то мы говорим о том, кто должен присутствовать у нас на празднике. Мы говорим о христианских праздниках не просто, что это просто общение. Мы приглашаем друзей, мы приглашаем близких, мы приглашаем детей, внуков, родных. Но самое основное, мы должны помнить, что христианские праздники ⁇ это подготовка души человека для встречи этого праздника. Если человек не приготовит себя для встречи этого праздника духовно, этот праздник не удастся он не будет счастливым. Чего тогда нужно уникать, чтобы не свои Я хотел бы здесь никого не огорчить. К сожалению, для нас праздник – это бурное веселье. Вино, разгул, водка, маскарады. И мы говорим, праздник удался. Многие даже не помнят на следующий день, как он прошел этот праздник. Библия говорит, объедение – грех. Также горькие напитки ⁇ грех. И когда мы вкушаем эти горькие напитки, Библия говорит, тогда становится сердце глумливое, а мысли наши становятся похотливые. Избегайте во время праздников, особенно рождественских, пасхальных и этих праздников церковных, ой, избегайте жирной пищи, роскошной пищи, избегайте горьких напитков а больше предоставляете общению, вниманию друг к другу. Ведь и пища украшает стол, и то, что на столе, украшает все ваше общение. Это ваша подготовка к этому. Вы знаете, можно подать блюда различные, но подать не от сердца. И тогда вечер или день праздника не удастся. Избегайте самое основное. Негативных людей, недобрых людей лукавых людей. На праздник не приглашайте. Приглашайте на праздник тех людей, которые имеют позитивный дух. И если вы будете с позитивным духом встречать этих людей, тогда праздник удастся. А если придут к вам негативные люди, то праздник, он станет мрачным. Потому что они просто-напросто на себя переведут внимание, вместо того, чтобы говорить о празднике. Добре, а що може допомогти ось християнину зробити його свято просто незабутнім, щоб дійсно вистачило ось цього кінця року для того, щоб і наступний прожити, почати добре і гарно, дійсно в злагоді? Прежде, будете якісь Першів або приглашати ваших друзів, я рекомендував би всім пойти в храм, очистити душу свою, ісповідатися перед Богом, принять святое причастие и очистить свою душу от всех нехороших и помыслов, поступков и дел. Не делайте праздника в доме, если вы не очистите свои души. Если не очистите душу, <звуки> вас праздник не удастся. Он покается вам суетный, он покается вам какой-то э, тяжелым, много суеты, много лишних разговоров. Но когда вы приготовите свою душу, то праздник вам удастся. Но я хочу еще один момент сказать. Приглашайте тех друзей, с кем вы сперва пойдете в дом Господен, в храм, вместе с ними исповедаетесь, вместе с ними проведете время в молитве, а потом придете и вместе сядете за трапезу. Когда накроете трапезу стол, вы вспомните мои слова. Этот день для вас останется особым, потому что Бог с искренне поступает искренне, с лукавым по лукавству. Вы искренне, если пойдете в Дом Господень, а потом придете и примите трапезу, вы увидите, что ваш Дух наполнится миром. И ваши друзья, уходя от вас, они скажут, какой был вечер, какой был день. По одной простой причине. Потому что между вами и ними присутствовало это Божье благоухание. Я знаю, многие люди едут в Святогорск, многие люди едут в монастыри, чтобы очистить свою душу. Если вы не можете поехать, пойдите в любой храм, очистите душу свою, и тогда приглашайте друзей. И этот день вам будет незабываемый на весь год, потому что вы встретили его светлой и чистой душою. Доброе. А как же сама благовесть святкует, так, готовится до свята? И, возможно, категория наших глядачей – дети, так, они же наибольшие свята чекают. можливо, и для них что-то подготовлено? Как любая церковь, мы готовимся к этому празднику, потому что это праздник детей. Мы не только хотим праздник сделать для себя. Наша церковь, как и все церкви, я хочу подчеркнуть, не только наша церковь, как и все церкви, и православные, и протестантские готовятся к этому дню. И все хотят особо вспомнить сирот, детей, детские дома, приюты, дома престарелых. Мы к этому особо готовимся, и мы не один детский дом, и не один дом престарелый. Но дети в нашей церкви, они особо готовятся еще к тому, чтобы лично самим поехать. И в детских домах детки деткам поставить сценарий Рождества. Повести подарки. 7 января в 14.00 наши дети, они будут ставить спектакль. Для всех детей, которые пожелают прийти, они могут прийти в ДК Хэмс и посмотреть этот спектакль. Они готовят на протяжении года, они готовятся к этому, они думают, как поставить этот спектакль более профессионально. И вспомнить о великом рождении младенца. Дети нашей церкви делают также маленькие подарки. И эти подарки несут своим бабушкам, Дедушка, дети в нашей церкви готовят также подарки, чтобы понести детям-сиротам в детские дома и в приюты. Для нашей церкви это особый день, мы к этому готовимся долго, я верю, оно пройдет прекрасно, и мы много-много понесем радости в день Рождества различным категориям, детям и пожилым людям, и бедным, и многодетным семьям понесем радость и веселье через подарки и праздничное поздравление. Что до подарков, как же треба подходить до выбору подарков, что треба даровать, звертать увагу на вартисность, может на что еще? Вы знаете, мне кажется, нужно обратить внимание не на что-то, а обратить внимание на следующее. Дарите то, чтобы вы подарили себе. Часто мы выбираем подарок и дарим то, что казалось бы подешевле, ну и в принципе, а бы что-то подарить. Вы знаете, дарите что-то светлое, дарите прекрасное, дарите от души, дарите то, что будет для вашей души приятно. Выбирая подарок, когда вы возьмете его в руки, вы прочувствуете его. А вам бы понравился он? Конечно, нельзя выбрать подарка без участия какого-то элемента Рождества. Особенно выбирайте это ангелов. Мне очень нравится, когда дети дарят детям, в детских домах и приютах ангелят. Это так хорошо. Они наши хранители. И пусть наш дом наполняют эти ангелы э, и напоминают нам, что над нами есть защита Божья, и ангелы Его служат нам. Выбирайте подарки от души. Может быть, это не настолько даже быть привязано к рождеству, но выбирайте от души искренне, и тогда этот при, подарок приятный будет всем, потому что он сделан от души. Виталий Дмитровичу, у вас сегодня є прекрасная нагода приветствовать харьков, Харків зі святами. Будь ласка. Дорогие телезрители, я поздравляю вас с наступающими святыми днями рождения младенца, спасителя нашего Господа Иисуса Христа. Я всех вас прошу, придите в храмы, придите в церкви, придите в монастыри и поклонитесь рожденному Мессиям. Для него будет очень приятно, когда вы придете и поклонитесь Ему. Прежде, нежели вы пойдете в храмы для молитвы, я вас благословляю во имя Господне и желаю вам Божьих благословений в грядущем году. Пусть мудрость Божья свыше оберегает вас. Пусть ангелы святые покроют вас. И пусть Божья защита с Рождественских дней и на протяжении всего года пребывает над вами. Еще раз приглашаю вас, посетите храмы, не оставьте себя без внимания, позаботьтесь о вашей душе. Мы ждем вас в наших церквах и в храмах нашего города. Да благословит вас Господь! С праздником! Дякую, Виталий Дмитриевич. У нас, правда, действительно такая... Щира розмова, щире звертання, щире побажання, до якого не можна не приєднатися. Тож я приєднуюся сьогодні. Ми у словах нашого гостя Віталія Дмитровича Фолія почули напевне справжню мудрість християнина, і, хоча кожен буде обирати, як йому святкувати, всі ці новорічні свята з клопотом з чимось ще, але все ж таки варто дослухатися до цих слів і пам'ятати, що є трошечки більше ніж святковий, за те, що. Стоїть на столі за те, що ми подаруємо, покладемо під ялинку, що справді є трошки більші і трошечки важливіші речі. Я нагадую ще раз нашим глядачам, що сьогодні ми говорили про те, як варто провести християнину свята, новорічні свята. І у нас у студії був Віталій Дмитрович Фалій, священнослужитель, старший пастор церкви благовість, доктор Богослов'я. На цьому я прощаюся і ще раз приєднуюся до ваших побажань. До побачення. Наталі Болгар. Жіноча класика для тебе. Успішної та сучасної. Партнер показу ветлідер лідер мережа ветеринарних клінік. Сучасна цілодобова ветеринарна допомога. Працюємо відповідально. Партнер показу вода Слобожанська. Якість води це якість життя. Партнер показу автопрем'єр. Все про автомобілі в зручному для вас форматі.